Намаум Вишну Падая, Кришна Приштая Бутале, Шримате Бхакти Виданта Свами Ити Намине. Намасте, Сарасвати Деве, Гауравани Прачарине, Нирвишеша Шуньявади, Пашчатьяде Шатарине. Гададхар Шривасади Гор Бхактавринда. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхар Шри Васади Гор Бхактавринда. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Кришна, Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama
Рама Рама Хари Хари. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Jaya Satchinandana, Jaya Satchinandana, Jaya Satchinandana, Jaya Satchinandana, Gaura Hari, Gaura Hari, Gaura Hari, Gaura Hari. Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol.
Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada Jaya Jaya Gurudev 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 Jaya Gurudev Jai Gaura Premanande Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Bijana Vallabha Girivaradhari Bijana Vallabha Girivaradhari Yashoda Nandana Raja Janaranjana Yashoda Nandana Raja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Bijana Vallabha Girivaradhari Bijana Vallabha Girivaradhari Bijana Vallabha Yashoda Nandana Raja Janaranjana Yashoda Nandana Raja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Hare Krishna, Hare Krishna,
Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Jai Gora Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jai Gora Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Prabhupada. Jaya Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva. Jaya Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva, Guru Deva.
Шри Панчататва ки джай, Шри Рада Мадава ки джай, Шри Нарисимхадева Бхагаван Прахлада Махараджа ки джай, Шрила Прабхупада ки джай, Ананта Коти Вайшнава Вринда ки джай, Нитай Гаура Премананде. Джай джай Шри Чайтанья, джай Нитьянанда. Джая Двайта Чандра, Джая Гоура Бхакта Вринда. Джая Джая Шри Чайтанья, Джая Нитьянанда. Джая Двайта Чандра, Джая Гоура Бхакта Вринда. Мы продолжаем читать Шри Чайтанья Чаритамриту из Адилилы. Первая глава, начальный текст, и мы продолжаем тему «Духовные учителя». Mm-hmm. Есть три вещи, которые, говорится, невозможно понять в обусловленном состоянии. Это вопрос о падении дживы, это вопрос о шива-татве и также гуру-татве. И в течение всей нашей духовной жизни, мы будем задумываться над этими предметами глубже и глубже. В чем же причина нашего материального существования? Возможно, эта причина кроется в самой материальной природе. Возможно, есть какая-то высшая причина принудительная. Но тайна непостижимости кроется в самой джива-татве. Несмотря на ее очень маленькое количественное состояние, мизерное, ничтожное состояние, она обладает свободой воли. Все что угодно. В этом плане она равна Богу. Она может не подчиниться Ему. Представьте, маленькая и могущественная находится также в равенстве в этом смысле. Очень трудно понять такую вещь. И кажется, что я использую свободу выбора, чтобы вернуться к Богу, и что-то не получается. Но это иллюзия, это сложно понять. Насколько на самом деле я этого желаю? Насколько на самом деле я выбираю это? Это очень тонкий, глубокий вопрос. Постигается через гуру-татву. И исключительно таким путем. Здесь говорится, что человек, не получивший посвящение от истинного гуру, не сможет в этой жизни вернуться к Богу, если приложит даже все к этому усилия. И, возможно, в процессе этих усилий собственных он может стать очень могущественным, влиятельным человеком и признанным даже духовным учителем. Тем не менее, он достигает результата. Каким бы знанием он ни обладал, что ему угодно. Почему? Знание гьяна относится к имперсональному аспекту, к которому Господь равнодушен. Имперсонален. Это результат великой науки. При этом преданное служение, Шрила Прабхупада говорит интересную вещь, может практиковать любой дурак. Фул использует слово. Любой глупец, любой, у которого язык и два уха есть, все. Про мозги он ничего даже не сказал. Хотя эта наука недостижимая, непостижимая никоим материальным образом, практиковать ее может любой дурак. Сегодня слушали лекцию об этом. Потрясающе. Непостижимая вещь. И здесь уже описывалось, Кришнадас Кавираджа Госвами, он начинает эту тему читания Чаритамриты с описания гуру-татвы. Самой важной части, как бы, ну, начала духовной жизни – это принятие, посвящение духовного учителя. И затем нужно разобраться, зачем получаем посвящение. Это долгий процесс. Он связан с шикша-гуру.
Как говорилось, что дикша и шикша могут быть в одном лице, но этого недостаточно. Потому что шикша-гуру может быть сколько угодно, много, много, много. И никто официально может не объявлять нам, что мой шикша-гуру – это же выбор ученика, позиция ученика. Можно считать, что мне достаточно дикша-гуру – это мой выбор. Но так мы не сможем понять Кришну. Значит, я не могу сделать выбор. Что же мне мешает? Насколько мы в обществе вайшнавов являемся друг для друга такими шикша-наставниками? Прямо ли, косвенно ли? Представьте, если между нами не будет никакой проповеди, никакой шикши, будет только дикша-гуру. Во что превратится наше движение? То недостаточно. Каждый должен являться какой-то формой гуру-татвы, вайшнав, особенно посвященный вайшнав. Не ради престижа, а ради сознания Кришны, ради того, чтобы сделать этот выбор, предаться Кришне. Мы ищем Кришну в обществе преданных. Мы ищем Кришну в обществе возвышенных преданных или в общении с гуру, с его наставлением. Мы там ищем Кришну, именно там. Поэтому Кришна помещает нас в общество вайшнавов, в область гуру-татвы. Мы почитаем. Он здесь будет говорить. Эти факторы не отличны от него самого. Вот оно, где сознание Кришны. Прямо перед нами. Можем не узнать Кришну, который прямо перед нами. Мантра гуру араята шикша гуру гана. Тантхара чарана агей кария вандана. Вандана означает поклон. Поклон. Опять Кришнадас Кавираджа Госвами приносит свои поклоны, видите, сколько раз. Прежде всего я выражаю почтение лотосным стопам моего дикша-гуру и всех моих шикша-гуру. Здесь обширный комментарий Шрила Прабхупады. Шрила Джива Госвами в своем трактате «Бхакти Сандарбха» 202 утверждает, что чистые вайшнавы стремятся к нескверненному преданному служению, которым можно заниматься только в обществе других преданных. Значит, чистые вайшнавы желают общаться только с преданными. Только находиться в обществе вайшнавов. Все. Мы знаем, как Наратамдас Тукур провел эту расу. Как он был привязан к вайшнавам. Он умер в разлуке с вайшнавами просто. От разлуки. Шри Кришна Читани Прабху Дая Кора Мори. Он этот баджан Наратамдас Тукура. Он просто причисляет, выражает свою привязанность ко всем вайшнавам, Верховному Господу, духовным учителям и близким спутникам и друзьям. Все эмоции таких вайшнав связаны с взаимоотношениями с преданными. Глубина эмоций духовных людей непостижима для мирян. Они могут быть счастливы очень простой жизнью. Примитивность с точки зрения развитого материалиста. Жить как абориген. При этом они могут наслаждаться трансцендентным, любовным, преданным служением, как безгранично богатые люди в сердце. Им открыты все духовные богатства при этом. Итак, у нас есть возможность общаться с чистыми преданными. Практикующими преданными, те, кто посвятил свою жизнь, можно считать это область чистого преданного служения. Область. Мы не будем никого оценивать, просто он говорит, что мы в области садханы находимся, садхана-бхакти, регулируемого преданного служения, чистого. У нас чистые правила все, чистейшие стандарты. Мы осваиваем, пытаемся или уже что-то освоили. Это область чистого бхакти. Таких преданных не критикуют.
искренне практикующих садхана бхакти. Но нам еще приходится общаться и с окружающим миром. И мы хотим это использовать в служении Кришне. Иначе это будет недостаточно. Иначе майя повлияет на нас. Здесь говорится, только с преданными он хочет общаться. Но если мне приходится ходить на работу, общаться с материалистами, по долгу службы тоже нужно что-то делать. У меня есть семья, и не все мои родственники преданные, я тоже общаюсь с ними, забочусь о них. Это вопрос. Это вопрос, как в этом случае быть? Мы найдем ответ на этот вопрос. В сердце. Только в сердце можно найти ответ на этот вопрос. Настоящая санга происходит в глубине сердца. Саду-санга – это глубокий процесс. Джана-санга – это поверхностные вещи. Можем сохранять с материалистами тоже добрые отношения. Но на уровне нравственности и морали достаточно, может быть, и проповеди. Но в обществе преданных можем говорить о Гауранге, о Радхе Кришне, о Вриндаване, о самых сокровенных отношениях. Господь Чайтанья преданным открыл расу супружеской любви вообще. И в дом Шриваса Такура никого больше не пускали, только преданных. И там он открыл ту удивительную, непостижимую, неслыханную, невиданную до него эту расу, что преданные даже не замечали, как проходит ночь. Казалось, какие-то считанные минуты, мгновения. И они не нуждались даже в сне. В еде нуждались. В сне практически не нуждались. Они шли потом отдыхать часа полтора. И все. Потому что где-то в глубине сердца они жили уже совершенно другими отношениями. Вечными отношениями. Благодаря общению с преданными в нас пробуждается сознание Кришны. Не тогда, когда мы критикуем друг друга, тогда не пробуждается. А когда видим, что этот преданный принадлежит вот этому гуру, занимается вот таким служением, вот тогда мы прогрессируем. Когда видим, как преданный связанный преданным служением, эту сторону мы называем общение с преданными. Не в сторону, где мы анализируем их ашрам, их происхождение, их греховные поступки в прошлом или ошибки в настоящем. Не это имеется в виду. Такое общение не развивает сознание Кришны, а препятствует ему, наоборот. Так, развивая свое понимание преданного служения и вкус к нему, человек шаг за шагом приближается к Богу. Тот, кто стремится к чистому преданному служению, должен общаться с преданными Шри Кришны, ибо только это общение позволяет обусловленной душе обрести вкус к трансцендентной любви и возродить свои вечные отношения с Богом, с тем или иным его проявлением и в той или иной духовной расе, извечно присущей этой душе. В конечном счете, все мы должны быть предложены Кришне в этом процессе, когда будем готовы. Духовный учитель не имеет собственнических прав на ученика. Не имеет таких прав. Иначе он станет великим оскорбителем. Он не должен занять место Бога. Все мы частички Кришны, мы его собственность. Законная собственность. Это нужно понять. Что бы ни происходило, мы его собственность, мы его неотъемлемые частицы. Мы должны это услышать от духовных учителей. Действуя в сознании Кришны, человек развивает любовь к Кришне и познает высшую абсолютную истину. Чего не могут добиться те, кто пытается постичь Господа путем логических умозаключений, они не достигают цели и не обретают вкуса к чистой преданности. Секрет в том, что для этого необходимо смиренно слушать людей, в совершенстве постигших науку о Боге, и служить Господу под руководством наставника. Те, кто постигли эту науку преданного служения, они получают непрерывную милость.
Они не являются богами. Они имеют постоянную милость. Поэтому их ставят на один уровень с Кришной, с Верховной Личностью Бога или с Сверхдушой, что идет через них поток милости. Но это не Бог. Это джива-татва. Это гуру-татва. Не отличный от Бога и в то же время отличный от Него. Передающийся через обычную дживу. Преданный, уже развивший привязанность к имени, образу и качествам Верховного Господа, может, следуя указаниям гуру, заниматься своим особым преданным служением, к которому он изначально склонен. Ему нет нужды тратить время на бесплодные попытки постичь Бога с помощью логики. Особое преданное служение — это то самое индивидуальное отношение к Кришне, личные взаимоотношения с Кришной. Там служение протекает. Поете ли вы киртан, вы находитесь в служении Кришне, в своем служении Кришне. Поэтому киртаны у преданных разным строением могут быть. Каждый совершает свое интимное служение, хотя поет ту же мантру. Занимаемся деятельностью, руководим, менеджмент, проповедуем, все что угодно, готовим на кухне, служим божествам на алтаре. Служение совершается, опять же, внутри сердца. Это лишь внешние формы садана-бхакти или правила панчаратрики. За этим скрывается спонтанная привязанность к личности Бога в том качестве, в котором именно это этот преданный хочет его видеть и понимать, чувствовать. Опытный духовный учитель умеет направить энергию ученика в русло трансцендентного любовного служения Господу и занимает его тем служением, которое отвечает его особым наклонностям. То есть здесь мы служим в материальном мире. Наше служение связано с объектами чувств, которые мы воспринимаем. Непосредственные объекты чувств, они как бы регулируют нашу жизнь. К ним относятся также и люди, и деятельность, и образ жизни, и все остальное, что тут есть, это все относится к объектам восприятия. Это воспринимаемый мир. И мы, изучая этот мир, знаем, как мы должны здесь заниматься деятельностью, чтобы жить в этом мире. Чтобы жить в этом мире. Это называется служение, воспринимаемое чувствами. Деятельность, карма. Деятельность чувств, ума, ну, материальная деятельность. В шастре говорится, служить нужно адхокшадже. Имя Бога называется определенное. Что это означает? Кто такое адхокшадже? Служить невоспринимаемому. Вот это преданное служение. Тому, кого чувствами материальными не воспринимаем, не видим, не слышим. Вот, направляя свое служение туда, мы обретаем опыт взаимоотношений с адхокшаджей, запредельным. Поэтому здесь нужен духовный учитель, который сначала даст, вселит веру в то невоспринимаемое, невидимое и непостижимое, в Бога. Дает осязаемую веру. У преданного может быть только один дикша-гуру, ибо шастры запрещают получать посвящение у нескольких учителей. Что же касается шикша-гуру, то их у человека может быть сколько угодно. Как правило, духовный учитель, который регулярно наставляет ученика в духовной науке, позже дает ему посвящение. Как правило, это связано. То есть шикша переходит в дикшу, и дикша, она этот процесс авторизует шикши. Становится авторизованным.
Авторизован означает, если вы не устроены на работу, можете зайти в предприятие, куда вы хотите устроиться, может быть, на работу, и понять, что там для вас подходит, что не подходит. Начальник, допустим, что он скажет. И он скажет, вот если ты хочешь здесь работать, вот у тебя будут такие обязанности, вот такая зарплата, и вот то, другое, третье, это шикше. Но вы можете отказаться от этого. Вы не обязаны следовать этой шикше, потому что нет авторизации, вы не устроены на работу. Связи-то нет еще, как таковой. Вы еще в процессе выбора находитесь. Но вы говорите, о, мне подходит это. Все, давай, документы, трудовую книжку, что там обычно делается? Записывается все в деле кадров, ставится печать. Теперь ты обязан это делать. Это уже шикша, видите, связано с практической ответственностью. Авторизован. Все. Теперь этот человек уже не просто представляет себя, а представляет свое предприятие. Он уполномачивается. Уже престиж человека повышается. Ты где работаешь? В том предприятии? О, почетно? Хорошо. Кто у тебя начальник? О, замечательно. А так ты кто? Бродяга? Слушаю то, и другое, и третье, но никакой ответственности не принимаю. Инициации нет. Инициация – это ответственность и обеты. И шикша авторизуется. Следует всегда помнить о том, что человек, который отказывается принять духовного учителя и получить у него посвящение, не сможет вернуться к Богу, какие бы усилия он к этому ни прилагал. Такой человек может выдавать себя за великого преданного, но на его пути к духовному самопознанию неизменно будут возникать непреодолимые преграды. Он вынужден будет оставаться в темнице материального бытия. Он беспомощен, словно судно без руля. Такой пример. Судно в открытом океане и нет управления. Вот такой пример. Который никогда не достигнет своей цели. Поэтому тот, кто действительно желает снискать милость Господа, должен непременно получить посвящение духовного учителя. Служение духовному учителю необычайно важно. Если ученик не имеет возможности служить учителю лично, он должен делать это, следуя его наставлениям. Между наставлениями духовного учителя и им самим нет разницы. Интересный момент. В отсутствии учителя его наставления должны стать предметом гордости ученика. У нас есть естественная склонность гордиться личным служением духовного учителя. Если я, скажем, был на личном даршане с гуру и там с ним пообедал, мне есть что рассказать. Меня будут слушать, о, не каждому так, может быть, удается лично пообщаться с гуру, да? Я горжусь этим. Но здесь говорится, точно так же нужно гордиться наставлениями. Вот это сознание Кришны. Это сознание Кришны. Считать себя выше чьих бы то ни было наставлений, включая наставление духовного учителя, оскорбительно по отношению к Господу. Такой оскорбитель никогда не сможет вернуться к Богу. Итак, видите, шикша. Опасная вещь. Смотрите. Я могу не распознать эту опасность, это препятствие в своей жизни. Мне гуру говорит, я принимаю, в конце концов, я это должен принять. Это в области моего как бы вот сознания находится, что гуру я должен слушать. Хорошо. Дикшу. Авторизация. Приказ начальника я должен выполнить. Хорошо. Это мой духовный начальник. Все. Это я понимаю. Дикшу. Но вот ко мне подходит обычный преданный, ну, такой же возраст, и дает какое-то наставление мне. Я игнорирую это. Что здесь пишется?
Такой оскорбитель никогда не сможет вернуться к Богу. Зачем я получаю дикшу, чтобы слушать шикшу? А как это? Трината пи суничина, тарора пи сахишнуна, аманина маданина. Кирта, Ния, Сада, Гария, можно увидеть Кришну повсюду таким образом. Отовсюду есть наставления какие-то. Я их из гордости не слышу. Из ложной позиции. При выборе духовного учителя надо руководствоваться указаниями шастр. Шиладжива Госвами не советует следовать в этом вопросе семейным традициям или каким-либо обычаям, религиозным или светским. Надо постараться найти истинного духовного учителя, который обладал бы должными качествами и был в состоянии помочь ученику развить подлинно духовное понимание. Видите, какие тут ценные наставления, очень важные. И по мере развития наших качеств, смиренных качеств духовных, мы сможем войти в эту область еще глубже. Носитель гуру-татвы может быть несовершенным. Во всяком случае, он это знает. Но пока он является носителем гуру-татвы, он представитель Бога. Носитель. Кто является носителем или нет, это уже от Кришны зависит. Через кого он будет действовать, это уже Кришна. Сам наставник должен прекрасно это понимать, что он лишь носитель, по милости Кришны, занят таким служением. Сам же из себя не представляет такой ценности. Отдельно от этих полномочий. Так же, как любой представитель фирмы, он знает, что моя ценность только в том, что я представляю фирму, мое влияние. Поэтому люди сотрудничают со мной. Я могу составлять договора, документы, выполнять свои обязанности, потому что я представляю не себя, а фирму. Без фирмы кто я такой? Никто. Нет примера. Никто вообще. Без имени, собственно говоря. Никто не запомнит мое имя. Никто не запомнит мое лицо. Меня как будто и нет в этой жизни, нет. Шри Рупа Санатана Бхатта Рагунат, Шри Джива Гопала Бхатта Даса Рагунат. Моими шикшагуру являются Шрила Рупа Госвами, Шрила Санатана Госвами, Шрила Бхатта Рагунат, Шрила Джива Госвами, Шрила Гопал Бхатта Госвами и Шрила Рагунат Дас Госвами. Зачем он перечисляет имена своих шикшагуру основных? Это шесть моих наставников, и я миллионы раз кланяюсь их лотосным стопам. Принимая шестерых госвами своими шикшагуру, автор ясно дает нам понять, слушаем, что человека, который не следует их наставлениям, нельзя считать гауди вайшнавом. Это наши с вами шикшагуру тоже. Это наша парампара тоже. Не надо, это шикшагуру Кришнадаска Вираджа с вами. У меня другие шикшагуру. Возможно, их много может быть. Не забывайте преемственность. Нельзя забывать преемственность. Она как река. Это преемственность. Она может расширяться, она может сужаться, она может двигаться, может иметь какие-то заводи. Мы имеем стремнину, то есть она очень разнообразна. Это гуру парампара. И она сохраняется в одном ученике. Вся гуру парампара. У Господа бесчисленное множество преданных. И главный среди них Шривастакур. Запоминайте, вот твой главный. Наших имен здесь нет. Может, в будущем напишут тут еще одну чаритамриту. И там наши имена запишут, посмотрим. Но пока тут нет, говорится. Главный среди них всегда остается Шривастакур. Он
то часть Панчататвы всегда будет там. Никто не должен пытаться занять его место, хорошо? Тысячи раз я простираюсь у их лотосных стоп. Адвайта Ачарья, частичное воплощение Господа, я миллионы раз припадаю к лотосным стопам. Шри Нитьянанда Рама, полное проявление Господа. И он дал мне посвящение, Дикшагуру, Кришнадас Кришгасвами, дал мне посвящение. Поэтому я с благоговением кланяюсь его лотосным стопам. Я поощрительно кланяюсь внутренним энергиям Господа, воплощением главной из них является Гададхар Пандит, Шакти Татва, внутренняя энергия Господа. Шри Кришна Читания Махапрабху – это сам Господь, Личность Бога. Я простираюсь у лотосных стоп в бесчисленных поклонах. Может быть, мы когда-нибудь с вами научимся делать бесчисленные поклоны. Бесчисленные поклоны – это что такое? Это постоянно в этом состоянии находиться. Почтение, поклонение, смирение, бесчисленные поклоны. Мы кланяемся и потом встаем, такую голову несем высоко. Видите, как положение тела тоже влияет на наш ум, одежды, красота, богатство, которое мы имеем или не имеем. Все это влияет на нас. Но если мы научимся выражать поклоны, мы освободимся от этих влияний. Выразив почтение Господу и его приближенным, я попытаюсь описать эти шесть проявлений единого Бога. Я знаю, что мой духовный учитель, слуга Шри Чайтаньи, Нитьянанда Прабху, но я также знаю, что он полное проявление Господа. Вот эта тема, да. Тут бесконечный комментарий, мы даже сегодня не дочитаем его. По своей природе каждое живое существо – слуга Верховной Личности Бога. Духовный учитель – тоже слуга Господа. Но вместе с тем он и непосредственно его проявление. И то, и другое, видите? Твердо усвоив это, ученик сможет беспрепятственно продвигаться по пути сознания Кришны. Духовный учитель, будучи проявлением Кришны, не отличен от него. Мой отец обычный человек. Я знаю это. Я понимаю это как взрослый сын. Но он мой отец, и другого нет при этом. Как это сочетается? Почему он? Хотя он обычный человек, как все, для меня он ближе всех и важнее всех других. Как это сочетается вместе? Отец – раса такая. Таковы внутренние отношения. Внутренние отношения – это пример родства, материального родства. И духовное родство здесь описывается. То есть гуру – это тоже слуга Верховной Личности Бога, как и каждое живое существо. Но! И при этом еще он, видите, непосредственно его проявление, как духовный отец. Господь Нитьянанда, то есть сам Баларама, первое непосредственное проявление или экспансия Кришны, является изначальным духовным учителем. Он помощник и слуга Господа в его играх. Все живые существа – вечные слуги Кришны Чайтаньи. Поэтому духовный учитель тоже его слуга. Вечное занятие духовного учителя состоит в том, что он расширяет преданное служение, воспитывая в своих учениках стремление служить Господу. Вот оно служение. Расширяет преданное служение. Духовный учитель никогда не станет выдавать себя за Верховного Господа. Он считается его представителем. Писания никому не позволяют приравнивать себя к Богу. Но поскольку духовный учитель – верный и приближенный слуга Господа, его нужно почитать наравне с Кришной.
Так мы по этой модели отношений начинаем сознавать Бога. Маленькая модель отношений с Богом, отношения ученика и гуру. Все богооткровенные писания утверждают, что духовный учитель не отличен от Господа Кришны. В облике духовного учителя Кришна дарует освобождение своим преданным. То есть он приходит в облике духовного учителя Кришны. И таким образом духовный учитель может даровать освобождение, даровать Кришну. Хотя он обычный человек. С этой точки зрения необычный. С точки зрения отношений гуру ученика, необычный гуру тат очень сложный предмет. Он обычный человек, но с этой точки зрения нет. Он действует как Бог, потому что он носитель этого. Так получается. То есть, здесь имеется в виду не только дикша-гуру, шикша-гуру тоже. Все формы гуру. Это гуру татва. Сейчас вы думаете о дикша-гуру, когда мы это говорим. Это неправильно. Значит, гуру, нужно иметь все формы гуру. Не разделять их на части. Это тоже ошибка будет. Все здесь практикующие преданные – это также гуру татва. Но этикет таков, что мы слушаем того, кто сидит на асане сейчас. Вот и все. Это чистая формальность. На этой асане могут сидеть многие преданные, в свою очередь. И гуру татва не изменится от этого. Отношения ученика с духовным учителем, по сути, не отличны от отношений с Верховным Господом. И хотя духовный учитель ведет себя как смиреннейший слуга личности Бога, ученик должен видеть в нем доступное нашему взору проявление Господа. Доступное нашему взору. Это все, что доступно нашему взору. Другого нет. Только такой способ. Ачарья мам виджаниям навамани это кархичит нагамартья бутья суета сарва дева мое гуру. Человеку следует знать, что ачарья – это я, и никогда не проявлять неуважение к нему. Ачарье нельзя завидовать, считая его простым смертным, ибо он представитель всех полубогов. Также является царь, представителем полубогов, монарх, считается. Это стих из Шримад-Бхагаватам 11.17.27, который произносит Господь Кришна, отвечая на вопрос Удавы, о четырех сословиях и четырех духовных укладах человеческого общества. Здесь Господь описывает поведение брамачари, который находится под неопекой духовного учителя. Неверно думать, будто гуру наслаждается жизнью за счет учеников. Духовный учитель подобен заботливому отцу или матери. Без опеки родителей ребенок не может нормально развиваться. Точно так же и без помощи духовного учителя ученик не может возвыситься до уровня трансцендентного служения Господу. Итак, тема не раскрыта еще в процессе. Возможно, мы продолжим еще эту тему. Возможно, сменим тему в следующий раз. Посмотрим. Увидим. Сейчас я остановлюсь здесь. Может быть, вопрос есть. Утама, Давидась. Скажите, пожалуйста, а если ученик слушает лекции духовного учителя и имеет наставника, и все вопросы, какие у него возникают, дикша-гуру имеет, вот, это нормально, что когда он видит своего дикша-гуру, у него не возникает вопросов больше? Или он должен стараться все-таки вопросы дикша-гуру тоже? Если бы у ученика не было вопросов,
он бы не мог слушать лекцию духовного учителя. Вопрос есть всегда, просто вопросы те же самые. Всегда стоит вопрос о моем существовании. Я всегда ношу этот вопрос постоянно, поэтому постоянно слушаю. Поэтому главная обязанность человека — слушать. Мы читаем Бхагавад-гиту, там мы уже знаем, какие вопросы Арджуна задал. Мы прочитали много раз, это мы читаем снова и снова, потому что вопросы эти вечные. Пока мы в этом мире находимся, эти вопросы всегда актуальны. Это Бхагавад-гита. Она всегда актуальна. Поэтому мы слушаем гиту снова, снова и снова, хотя знаем вроде бы, читали, но вопрос-то остается. Пока мы не освобождены, вопрос остается. Мы носим эти вопросы все равно в своей голове, в своем сердце. А какие-то, может быть, практические вещи, да, нужен наставник опытный, который имеет опыт подсказать, что делать в практическом смысле, или разъяснить что-то философски, вдохновить, поддержать веру ученика, духовного учителя в процессе преданного служения, общества вайшнавов, или защитить от оскорблений. Множество шикша-гуру помогают в этом. Хари Кришна, дорогой Гуру Махарадж. Когда вы, по крайней мере, как я услышал, вы говорили про душу, я, может, уже забыл, но я начал сразу же как-то думать то, что а почему вообще Господь нас тогда создал? За что вам такая милость? Можно ли это хотя бы на частичку понять немного? За что? Ну, просто так. Просто так? Mm-hmm. Да? Бесплатно. Не за что. Господь играет. Вы должны знать. Это игры. Это не кармическая деятельность. Деяния Господа трансцендентны. И, может быть, можно это сказать, что Он создал, но душа, она же не созданная при этом. Одновременно два фактора. Вы не сможете Бога объяснить одним словом никогда. Никогда. Скажите, бесконечный — неполное описание. Конечный тоже. Великий — неполное описание. Самый маленький — тоже. И средний — тоже. Каким одним словом опишите его? Ну, говорит, самое лучшее — это Кришна сказать. Самое лучшее. За что же нас создал? Я скажу одну вещь. Это Он сам. Это Он сам. И одновременно не Он. Вот как это происходит. Понятно? Потому что эти частички — это Он сам. Но Он наделяет их индивидуальным сознанием, и это не Он сам уже. Одновременно это Он сам и не Он сам. Теперь понятно. Самое понятное — повторить за Прабхупадой. Мы качественно с Ним одинаковы, количественно разные. Понятно? Это понятно. Все. А кто ты? Брахмачари или оскорбитель, ты это имеешь в виду? Да. Но это разные категории. Это разные категории. Брахмачари — это ашрам, оскорбитель — это что-то другое. Ну, в смысле, я не понимаю брахмачари, ашрам. Они как будто
Ну ты в шафране ходишь? Ну, частично. Ну, поэтому не так и говорят. Частично тоже. Может быть, они хотят вдохновить на брахмачарьяш? Может быть, в этом их план коварный. Ну, поэтому ты сопротивляешься, план-то коварный. Это ответственность тогда, если ты принимаешь какой-то ашрам, уже ответственность накладывается. А когда ты вне ашрама, ты в адхута, и ты свободный, тебе нравится это быть свободным, без ответственности. Они говорят, ну ты же брахмачарий, да? Ты говоришь, нет, а кто? Не грехастха? Нет. Саньяси? Нет, а кто? А в адхута. Это хорошо. То есть так ты задумываешься, видишь? Ты задумываешься над собой, кто же я все-таки, нужно как-то да, определяться, нужно как-то брать ответственность за что-то. Ты работаешь таким образом над собой, они тебе помогают. Не стесняйтесь быть собой. Никогда не стыдитесь быть собой. Брахмачари, значит, брахмачари. Грехаст, значит, грехаст. Будьте честными. Саньяси, значит, саньяси. А в адхуту, значит, в адхуту. Если в адхуту, пожалуйста, если вы на таком уровне, нет проблем. Но никогда не имитируйте никого. Хари Кришна, Гуру Махарадж. Лучше он говорит. А вот мы повторяем святое имя, ну, во время джапы имеется в виду. Мы внимательно слушаем, мы стараемся больше ни о чем не думать. И заканчивается наша джапа. А как продолжать поддерживать ну, настроение погруженности в святое имя без джапы? То есть в течение дня или в течение суток даже, когда засыпаем. То есть как стараться удерживать ум на святом имени и делать это как служение, то есть как служение ну, духовному учителю, как служение Кришне, то есть в течение суток. В течение суток, скажем. Какую-то часть времени повторяем джапу, другую часть времени занимаемся служением, понятно, разнообразным деятельностью. И улучшить нужно все аспекты нашей жизни, и практические, и философские. То есть медитацию также, джапу тоже нужно улучшать. Это ключевой момент. Все, что мы делаем, смотрите, нужно улучшать. Вот так вы будете находиться в сознании Кришны. И если вы не будете улучшать то, что вы делаете, качество, джапу, свое служение, оно перестанет быть преданным служением. Оно вам самим надоест. Это называется садана бхакти. Никогда не надоест, пока вы совершаете усилия. Значит, закончили сегодня джапу, но вы уже думаете, как улучшить это. Уже вы же опыт получили сегодняшней джапой. Там были тоже свои несовершенства, которые вы хотите улучшить. Вы уже знаете об этом. Вы уже понимаете, планируете, что я пытаюсь улучшить, буду улучшать свою джапу. Я знаю, что нужно улучшать. В служении тоже вы должны стараться видеть, что нужно улучшать. Работайте над собой, трудитесь внутренне. Вы никогда не будете в мае. Как только мы скажем, у меня хорошая джапа, у меня хорошая служба, не начнем больше работать, это ложная гордость, это разрушение будет. Это майя. Садхана бхакти, помните, это наше спасение. Пока мы совершим искренние усилия, мы защищены. На 100%. Кришна сам защитит. Качество преданного служения это как вложение нашей, ну, как бы нашей лучшей джапы, получается, так? Связано. Да.
Джапа и преданное служение, конечно, связаны. Это связано одно с другим. Чтобы провести хороший киртан, хорошую программу, организовать хорошую проповедь, нужна хорошая джапа. Чтобы иметь это вот, эту силу, эту решимость сделать это. Чтобы была хорошая джапа, также нам помогает философия сознания Кришны, размышления глубокие над святым именем, над Кришной, над этими татвами, этими энергиями Кришны. Мы к джапе стремимся после этого еще сильнее. Это все связано. Все это есть Кришна. Не сидите так тихо. Вы сказали, что не надо стесняться себя. А как понять себя? Через ашрам начните понимать. Вот мы как раз об ашраме говорили в этом контексте. Не то, что нужно быть бесстыдным, нет, я не это имел в виду. А, ну, займите какое-то ответственное положение. Кто вы? Брахмачари, грихаста, ванапраст, саньяс? Или кто я в служении? Мы же себя отождествляем с деятельностью. Вот давайте вот эти духовные отождествления принимайте. Что вы умеете делать, что вы хотите делать, в чем можете быть полезными движению, вот это будет ваше «я». Так вы постигнете себя, начнете постигать себя. Очень важно быть полезным движением Прабхупады. С этой точки зрения нужно искать себя. Если я не знаю еще, кто я, но я же как-то могу быть полезен. Иногда говорят, чем я могу быть вам полезен? Я еще не знаю наших отношений, да, но я могу быть чем-то полезен вам. Очень хорошо. Очень хорошо. Хороший шаг. Хорошо, скажите, пожалуйста, вы сказали, что мы должны научиться принимать шикшу не только от духовного учителя, а также от равных преданных, да, от преданных, кто нас окружает. А на практике мы же знаем, что шикша бывает разная, и от разных преданных, и от наставников тоже разная. И вот от чего нужно отталкиваться, принимая решение, ну, то есть принимая ту или иную шикшу преданного? От стремления, своего личного стремления к Богу. Если ученик на самом деле стремится к Богу искренне, он услышит шикшу откуда угодно. Если нет еще такого развитого стремления, то он не сможет принять шикшу от того, кто, скажем, ниже него или равен ему, или кому он завидует, он не сможет принять эту истину. Но если он стремится к Богу, он от кого угодно может услышать шикшу, принять. Это вопрос как бы квалификации ученика. Нам сложно принимать от равных что-то, от младших тем более. Вообще даже младшим не пойти к этому запрещено давать наставление старшим по этой причине. Это трудно. Но тем не менее, поскольку младший преданный, он невинный, он еще наивный, он невольно является духовным учителем, не зная об этом, для старшего. В силу невинности он неосознанно это делает. Но старший должен видеть это. Если это преданный искренне, он увидит, что и младший преданный также учат. Благословляют или не благословляют, он чувствует это. Это тоже гуру-таттва. С духовной точки зрения разницы не между младшим и старшим. Это формальное, необходимое разграничение в материальном мире. Потому пока есть ложная гордость. Мы следуем этому. Но с духовной, абсолютной точки зрения, нет такой разницы. Все это тоже различные проявления Кришны. Это также следовать варнашрама дхарме. Она необходима в материальном мире. В духовном мире ее нет. Нет необходимости.
Мы пытаемся постичь то, что написано вот в этих текстах читания Чаритамриты сегодня. Мы об этом сегодня говорим. Поэтому такая тема. Это начало читания Чаритамриты. Что же будет дальше? Это только начало читания Чаритамриты. Еще? Спасибо большое за лекцию. Пользуясь вот возможностью, изучая тему Гуру-таттвы, обратиться через вас к Господу Чайтанье. В этом особенном месте мы узнали, что Господь Чайтанья дал нам всем падшим особый дар. И Он дает, несмотря ни на что, наша задача — принять этот особый дар. Что означает принять особый дар Господа Чайтанья? Принять особый дар Господа Чайтанья? Правильно принять. Для служения? Здесь столько милости, что это вряд ли можно описать, какая милость в Майяпур Дхаме. Мы дышим воздухом, мы уже очищаемся здесь. Если здесь пить и целый день, например, то приравнится к непрерывному дандавату. То есть это дандават, то есть вы не теряете время. Если вы мало едите, это считается оскорблением. Нужно есть много на фестивале здесь, объедаться нужно. Если вы просто идете в магазин парикрама, куда угодно, в туалет, в магазин, по своим делам, парикрама все равно. Земля, тело Господа Нитьянанды и так далее. Это дхама. Вот милость кругом, на каждом шагу. И знаем или не знаем, она беспричинна и безусловна. И мы это просто пытаемся занять в служении. Милость дхамы в том заключается, что здесь легко совершать служение экстатично. А вот в материальном мире, когда мы возвращаемся обратно, нам вообще жить не хочется какое-то время. Что там как бы это неестественно. Нет отклика. Повторяю, Харе Кришна, все шарахаются люди. Все думают, что я сумасшедший. Это мир какой-то чужой, демонический. Люди не понимают, что такое вообще преданное служение. И что же, зачем же мы приезжаем сюда? Чтобы зарядиться этим духом преданного служения, чтобы там эту милость передать, которую мы здесь получаем. Как-то же мы получаем ее. Помню, как мой друг вернулся из Вриндавана. Я ждал его. Ждал, чтобы увидеть, ну, какой он стал за этот месяц паломничества. А я уже был тогда в Вриндаване. А он тогда не был первый раз. Он поехал второй раз. И вот он вернулся. Я к нему с вопросом. Рассказывай. Рассказывай. Как там Вриндаван был? И вижу, у него такое очищение на лице. Такой смиренный. Таким я никогда не видел вообще в жизни. Думаю, боже мой, у него вообще нет материального тела. У него он уже в сварупе какой-то, в своей духовной какой-то форме. Там такой глубокий у него такой взгляд, знаете. Это один вид чего стоит. И там мне, говорит, нечего рассказать о Вриндаване. Я говорю, почему? Так много у него это все, знаете, наружу. А, говорит, все на парикрамы, а я в туалет. Я, говорит, весь Вриндаван в туалете просидел. Говорит, у меня кишечник там, что-то еще постоянно что-то было. Он говорит, весь мой Вриндаван, говорит, мне, говорит, нечего рассказывать. Я подумал, ничего себе, какая милость в туалете Вриндавана. Сколько милости, смотрите, какое очищение. Это был потрясающий опыт. Это дхама. Милость всюду. И какие-то есть особые характеристики дхамы, конечно же. Майяпур дхама, ее особая характеристика, что тут не принимаются оскорбления. Чудеса. Это трудно себе представить. Но это аударя дхама. Радхарани настолько милостивая.
Здесь Господь Чайтанья явился. В Вриндаване мы отвечаем за оскорбление сразу же. Мы чувствуем, это другое место. Нет, это одно и то же место, просто вот есть свои особенности. Там пыль. Вриндавана — это особая ценность. Если вы по Джаганнат Хапури пойдете, то там прасад. Там Господь ест. То есть есть какие-то свои особые черты, конечно, в разных местах. Но в любом случае милость повсюду. В Джаганнат Хапури также океан. Там Господь Чайтанья, он в экстазе, терял сознание. В этом океане он принимал омовение. Его называют океан любви. И в Джаганнат Хапури считается вечная весна. Считается настроение. Волнение внутреннего, глубокого. И Господь Чайтанья бегает и ищет Кришну в разлуке. И океан шумит постоянно, шумит. Волнение вот это вот. Вы не можете спокойно жить там. Вот это духовное волнение. И Джаганнат, которого вы не видите там, не пускают вас в храм. Но вы чувствуете присутствие по-другому. Через харинаму, через служение, через прасад. И так мы получаем этот опыт, чтобы проповедовать. Это наш путь. Гурудев, в Бхагава там перечисляется 9 методов, процессов преданного служения, и далее говорится, что можно выбрать все, а можно выбрать один. И как это, ну, как это понять, выбрать один? Как это сделать правильно? То есть, например, шраваном и углублять, посвятить этому жизнь? Или что имеется в виду? Спасибо. Сейчас не помню эту классификацию точно. Какие-то методы относятся к спонтанному преданному служению, какие-то относятся к регулируемому преданному служению. Мы начинаем с регулируемых, шраванам киртанам. Так, Прабхупада нам дал, что шраванам киртан никогда не должен прекращаться в нашей жизни. Вот эти. Особенно киртанам, да? Ачари подчеркивают киртанам. Движение Господа читания очень важно. Киртан, санкиртана яги. Остальное по мере развития спонтанного, спонтанной привязанности. Там дружба с Господом, личное служение, молитвенное состояние. По мере спонтанной привязанности. Так что мы уже выбрали шраван, киртаны, мы уже делаем. Остальное придет постепенно. Хари Кришна, Гурудев. Я по поводу вот этой аналогии, сравнивая материального отца и духовного учителя. То есть можно ли сказать, что гуру также вкладывает, как и материальный отец, свою любовь своих детей, какие-то усилия, медитацию. И вот мой вопрос, ожидает ли гуру, так же, как вот материальный отец от своих детей, каких-то вот плодов, результатов, то есть он хочет видеть их в каком-то качестве, то есть чтобы они там были определенные. Дети в династиях, они увеличивали наследство. Не расточали наследство, а увеличивали наследство, достояние. В этом смысле аналогия похожая, что ученики, они увеличивают наследство духовное, духовного учителя. Это ожидается. Не различают. Угу. Есть вопрос? Вопрос. Я недавно приехал в Майпур, и здесь материальные желания осуществляются очень быстро. А духовный нет.
Вот, обратил на это внимание. Как, что делать нужно для того, чтобы духовные желания осуществлялись с такой же быстротой? Сначала приди в себя, потом постепенно исполнится желание. Если это первый раз в Майяпуре, постепенно все будет. Материальные желания в Майяпуре, которые исполняются, являются духовной милостью, не кармической реакцией. Это область йога Майи, где находимся сейчас. Поэтому сейчас не разграничивать духовное это желание или материальное желание твое исполняется. Причина — духовная милость. Вот на это обрати внимание. О, да, точно. Ты лучше меня сказал. Шикшагуру. Чуть погромче. Вопрос в тему Шикшагуру. Там дальше автор Шрила Кришнадас Кавираж Госвами скажет, что Шикшагуру проявляется так же, как сверхдуша. Ну, не только в облике на человека, но и как сверхдуша. И приведет пример, что автор продемонстрирует это, как в Бхагавад-гите Кришна говорит, я наделяю разумом того, кто служит мне с преданностью и любовью. Не могли бы вы какие-то ориентиры дать вот для садхаки, как бхакта, который практикует в бхакте, он может чувствовать или ощущать вот, влияние Шикшагуру как сверхдуши. Шикша, гуру, представитель сверхдуши. Здесь имеется в виду, что он просто говорит, повторяет то, что говорит сверхдуша. Он не говорит что-то другое, Шикшагуру. Поэтому в результате принятия, искреннее принятие Шикши постепенно, естественно, преданный начинает слышать, этот, обретать этот разум от сверхдуши изнутри. То есть в процессе слушания духовного учителя Шикши, если мы слушаем, мы получаем ответы на свои вопросы и подтверждение изнутри сердца обязательно должно быть. Иначе это не Шикша, не авторитетно будет. То есть мы не должны получать какое-то знание, которое противоестественно душе и сверхдуше. Против души. Скажем, атеистические какие-то вещи не должны получать. Не в сердце будет подтверждение, а подтверждение найдем в ложном эго, в усилении ложного эго. Это очень опасно. Поэтому как бы источник Шикши сверхдуша, конечно же. Кришна, он изначальный гуру, Чайтья-гуру изначально, он в сердце находится. Но мы слушаем Шикша-гуру и Дикша-гуру, то Шикшу получаем, чтобы услышать это в сердце подтверждение. Вот мы начинаем слышать. Мы утверждаемся внутри, в истине. Мы, значит, слышим. Если человек слушает, но еще не может это делать, не делает, игнорирует, он еще не слышит. Еще нет подтверждения в сердце, его сердце еще не очищено. Но тот, кто предается, то есть получает посвящение, если он преданный, он уже слышит. Можно, Гуру Махарадж, из прямого эфира задам вопрос от преданных. Если после активного служения и отдачи происходит откат на следующий день, для отдыха, наверное. Если еще преданный, ну, как бы не окреп, он еще не держится в руках, может поддаваться каким-то слабостям. Ну, это вопрос духовной силы. Сила придет постепенно через, как бы, вот, садану, через усилия, через тренировку. Как спортсменов тренируют? О,
Потом стадионы все смотрят, что они сейчас, прыгнет или не прыгнет эту высоту. Все там, тысячи людей собираются посмотреть. Тренировка – большое дело. Невозможные вещи достигаются. Можно день практиковать, день отдыхать, например, так. До инициации все можно, вы еще в отхуда, потому что вы сами распоряжаетесь. Не расстраивайтесь, это вопрос практики. Мы вообще ничего не могли делать, вспомните. В духовном смысле вы абсолютно были беспомощны в невежестве, в полном. А сейчас посмотрите. Все можете, всемогущие. Без отдыха можете все делать. Каждый день можете 16 кругов повторять. Или отдыхаете? Нет, вы улыбаетесь, зачем отдых нужен? Это и есть отдых. 16 кругов — это и есть лучший отдых, прекрасный, видите. Но сколько силы? Посадите кармического человека, сказать, 16 кругов повторить для него, это будет пытка, он, это невозможно. А вы все в экстазе, каждый день повторяете. Других щепинаете, повторяете тоже. Вопрос практики. Харе Кришна, Гуру Махарадж. А могли бы еще одну грань раскрыть отдыха, вот именно Джаганнат Прасад? Ну вот, еще раз как? Одну грань отдыха, ну вот это нашего, а Джаганнат Хапури, Джаганнат Прасад. Ну вот, сознание Кришны — это ведь как бы… Нет, это вряд ли к отдыху относится. Но можно сказать, что все относится у нас к отдыху, да? Система отдыха, сознание Кришны. Это слава Прабхупады. То есть не требуется на самом деле какого-то специального отдельного отдыха, просто есть регулируемое преданное служение. Так. Но Джаганнат Прасад — это очень волнительный процесс. Все, кто ели Джаганнат Прасад, знают, что это волнительный процесс, экстатичный процесс. Что такое отдых? Это некое такое отключение, да? Такая некая такая прострация, такое беспамятство такое, знаете. Отключение. Но Джаганнат Прасад, вы включаетесь, наоборот. Вы включаетесь. Я рассказывал, да, как впервые мы попробовали Джаганнат Прасад. Нет? Да, я рассказывал, потому что вы забыли. Мы ехали в поезде где-то полутора суток в Джаганнатхапури впервые. Большая группа русскоязычных преданных. Ехали в обычном слипере, вот где, знаете, 6 этих полок с вентиляторами. И там и чай, и кого только нет. И вот в полном вагоне в слиперах мы ездили. И полутора суток на одних бананах. Вот. И подъехали к Джаганнатхапури, все были, ну, не мылись все это время, представьте, да, для преданных это тяжело. Многие в туалет не сходили толком. Ну, наша мечта была сразу в гостиницу, вот, привести себя в порядок там, ну, вот, все только об этом и думали. Омовение, там, одежду сменить, в туалет сходить. А тут нас встречают такие счастливые индусы местные на прасад. Везут нас. Немытых, значит, ну и так далее. И все злые, значит. Мы в гостиницу хотим, говорит, нет, вас ждет Джаганнат Прасад. А нам это еще мало что говорит, потому что мы уставшие, грязные, мы только об этом и думаем, нечистые. Прасад никогда этот неделю, ну прасад. Ну мы, ну потом поедем прасад, в конце концов. Но они так сказали, и мы вынуждены были поехать на прасад. Нас рассадили прямо вот на какое-то место вот такое вот бетонное. И ветер такой дует, пури же это, там, океаны, ветер и песок носится. И прямо эти листы банановые раскладывают.
И тут же их песком засыпает, и думаю, боже мой, сейчас наедимся тут. Это же Индия, тут и тиф, и скарлатина, и дифтерия. В общем, в уме всякие вещи были. Думаю, ну, индусы, ну, не понимают гигиены элементарной. В общем, мы были все раздраженные вот этой усталостью и своей обусловленностью. И прямо на этот лист банановый с песком вот, нам раскладывают прасад джаганат. И что там? Просто холодный белый рис комком. Ну что есть-то нечего. Ну. Просто густой дал. Я вижу, там преданный достает уже пикал, там у кого-то там припасен, чтобы как-то это съесть нужно с чем-то все-таки. Один сухой рис там просто дал, там кто-то уже это обсуждает, критикует. В общем, мы столько оскорблений совершили. В общем, мы приехали как анартха туда, вот во что джаганат, классическое, да. А эти преданные, которые нас встретили, такие счастливые, что джаганат прасад нам раздают. Вот мы так на них смотрим, недобро. А от них любовь такая, джаганат, милость вам, вот сразу с поезда. Я взял этот, ну, и разносит прасад, и это, ложкой берет этот рис, чуть-чуть, вот так вот столечко, все. Ну что там есть, и рис. Ну вот такую крошку мне положили, комочек риса. Ну такую же вот ложечку дала, все. И там этот песок еще. Я взял для приличия, что я ем все, вот этот холодный рис, слипшийся, белый обычный, без масла, без специй, без ничего, без соли, без ничего. И положил в рот. Что это такое вообще? Что это такое? И вижу, как они улыбаются. Я замечаю, что у них такая любовь. И кругом столько любви. И поезда не было, приснилось. И туалет не нужен, и мыться не надо. Давайте прасад. Джаганат прасад. Это джаганат прасад. И уже в следующую поездку мы уже договорились, да, впервые, что нам привезут прямо из храма там какие-то блюда джаганат, и вот особые, да, чтобы мы тоже могли попробовать разнообразие, как джаганат вот ест, что он там ест, с его тарелки, да, вот прям. И нам обещали привезти его в примерно часа 3 или 4 дня. Ну, там был какой-то праздник в Пури, там было какое-то вот смещение времени там пошло, ну, как по-индийски. И мы ждали с 3 часов до 11 вечера. И никто не уходил. Что обещали, он звонит, я приеду, сейчас не могу, тут там пробка, там еще что-то, но он обещает, он все, приедет. Ждали сидеть до 11 часов. Никто не хотел уходить никуда, пока не попробовал джаганат прасад. Все-таки 2 преданных не выдержали, где-то 11:30 ушли спать. Остальные остались, и прасад приехал. И мы съели все. Эти преданные потом спросили, был прасад? Был, и мы все съели. Они так расстроились. Зачем быть проклят? Это наш сон вообще-то. Это джаганат прасад. Господь Шива попробовал, помните? Нарада первый. Нарада Муни. Он был на Вайкунтхе и хотел просить особого благословения Господа Нараяны и сказал, я хочу особое благословение. Хочу взять с твоей тарелки прасад, попробовать. Лично с твоей тарелки. Господь дал ему свои тарелки. И Нарада вошел в материальную вселенную, съел это все, впал в этот экстаз и стал громко петь, его тело растянулось до 5 метров, брахманский шнур лопнул вообще. Стал как пьяный играть на вине, вселенная вся стала вибрировать, экстаз стал разливаться, Шива вышел из медитации, оп. Обычно он уходит от этого материального мира, тут наоборот, тут больше экстаза вообще. Откуда экстаз? Нарада, на тебя такое счастье, такая нанда, что случилось? Где ты был? Что? Расскажи. Откуда эта милость? Говорит, прасад, стрелки Нараяны, только что и съел. Ты мой брат? И ты съел прасад, ты меня не оставил? Нарада растерялся, говорит,
Ну, подожди, подожди, он знал, гневать Шиву опасно. Подожди, вот на ладони тут прилипшие еще какие-то есть остатки. Этого достаточно, что получил. Шива сказал, дай мне. Взял и положил сразу в рот. И когда Шива попал в экстаз, Вселенная забеспокоилась уже не на шутку, потому что он стал танцевать с трезубцем. Там, он обезумел просто этого экстаза, он кричал, как сумасшедший, он пел. И даже Нарда испугался. И тут Дурга Деви. Шива, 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 осторожно, осторожно, не разрушай Вселенную. Что случилось? Откуда такое счастье? Это такое вот граничащее с безумием. Откуда такое? Никогда я такого не видела. Прасад. Старилки Нараяны. Ты меня оставил? Это была проблема. Если Шиву еще можно как-то успокоить, то богиню Дургу очень сложно, если она разгневается, успокоить. Только сам Шива может успокоить, и то не всегда. Она точно что-то разрушит. Он сказал, стал придумывать, но придумать еще не мог. Сказал, нет, ничего. И тут началось. Он стал громко отчитывать. Я твоя жена? Я его внутренняя энергия, я такая служанка Бога, я то, и она стала описывать свои полномочия, и ты мне не оставил даже крошки маха-прасада. Шива сказал, стоп, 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 тут просто даже запах остался, достаточно этого, просто понюхай, будет тот же самый эффект, результат. Она кричала, нет, не принимаю, нет, это оскорбление. Если хотите искупить это оскорбление, то вот моя воля. Отныне этот маха-прасад должен раздаваться мне после Джаганатхи, а потом всем живым существам. Так я прощу вас всех. И считается, что до этой истории в Пуранах в мире материальном не было такого понятия о маха-прасаде вообще. Это вот с этой историей связано, по милости Дургадеви. Нарада, Господь Шива, Дургадеви перенесли нам этот прасад. Поэтому в храме Джаганатхи предлагают Дурга-деви обязательно после того, как предлагают Джаганатхи. И потом раздают всем. Кухонная религия. Хорошо. Хари Кришна. Кто знает? Хари Кришна, спасибо большое за лекцию. Примите мои поклоны, пожалуйста. Вопрос такой. Вы сказали, что милость Господа Чайтаньи, которую мы получаем в Дхаме, надо потом, приезжаешь когда домой, передавать. Ну а если здесь живешь... А если здесь живешь... Ну, приняли решение жить здесь какое-то время долгое, то как правильно, куда правильно направлять эту милость, как правильно ее использовать? Харинама. Участвуйте в харинамах здесь больше. Здесь тоже много возможностей проповедовать, столько людей, просто они будут видеть вашу харинаму. Это очень могущественная форма проповеди в Индии. Даже много говорить не нужно белым людям. Просто петь харинаму, и здесь они сразу же вспоминают Господа Чайтанью. Эти люди, они родились в Бхаратаварше. Они ваш экстаз усилят тут же. Сразу почувствуют, ответят. Индия же — это особое место. Прабхупада очень хотел, чтобы его ученики Запада проповедовали в Индии. Очень хотел. Потому что это население Господа Чайтаньи, кто-то родился в Бхаратаварше, его обязанность проповедовать по всему миру, распространять духовное послание. Чем больше в Индии будет Гауди Вайшнавов, тем больше милости мир получит. Весь мир. Видите, как нелегко в западных регионах. Там идут сейчас конфликты, войны. Все сложнее, катаклизмы природные, землетрясения, ураганы один за другим. Пандемия только что прошла, еще не прошла. Последствия люди имеют. Смотрите, как тяжело все.
Как преданным тяжело изменить весь этот мир. Потому что для нас сознание Кришны, оно неврожденное. Это как пересадить, знаете, вот, ну как называется, когда пришивают орган, да? Пересаживают орган какой-то. Трансплантация какая-то. Это нужно еще, чтобы прижилось. Вот для западного мира это что-то чужеродное с материальной точки зрения. Пересадка вот этого вот сознания Кришны, этой практики, культуры, в западную культуру, демоническую. Непростая вещь. И даже для нас, чтобы стать сознающими Кришну, нужно много усилий. Здесь же, в Бхаратаваше, есть такая культура ведическая еще осталась, где люди имеют более чистое рождение. Они не тратят много энергии на соблюдение регулирующих принципов, скажем, или на семейные проблемы. У них это решенный вопрос. Они более в этом смысле самодостаточны. То есть есть такие, как Шрила Прабхупада, допустим. Он был самодостаточным сознанием Кришны. Он не думал всю жизнь, как жить личной жизнью, где взять деньги. Там. Это было в его природе. Любовь к Богу. Он с детства видел, как его отец поклоняется. Он получил божество от отца еще, когда был пятилетним. Он же Радхаятру в 5 лет провел или во сколько. Это для него было абсолютно естественно. И он житель Бхаратаваши. Бенгалии, родины Господа Чайтаньи. Он взял и распространил по всему миру, видите. Сейчас в Индии ИСККОН очень хорошо развивается. Благодаря также тому, что приезжают западные преданные сюда. И организовывают здесь тоже, вот, строят храмы, видите, это же всем миром делается, западным миром тоже. Это людей очень вдохновляет, участвуйте. Можете жить где угодно, но думать вы должны о миссии. О миссии Господа Чайтаньи. Уж в Майпуре как не распространять? Тут круглый год идет потоки людей просто. Просто с хренами ходите, уже большое дело. Книги можно распространять людям также здесь. Они легко берут. Просад распространяют. Простая вещь. Просто нужно осознавать, что это миссия Господа Чайтаньи, то, что мы делаем. Первая наша харинам была отворот Майпура, вот нашей территории. Пакистанда Роуд, мы вышли, нам дал наставление GBC, русскоязычным, идите, проводите харинам вот в сторону туда, переправы. Там была переправа, и не было никаких поселений до переправы. Навадвипа там была. Здесь вот были просто поля и вот майпурский проект, исконовский. И какие-то хижины, там соломины только были, немного. Он сказал, идите по этой дороге туда, в ту сторону, проводите харинаму. И думали, ну кому проводить харинаму, людей-то нет. Ну, так или иначе, мы пошли проводить харинаму. И мы прошли какую-то дорогу. И люди местные увидели нас. Когда мы проводили харинамы в Санкт-Петербурге, так это было время, только милиция интересовалась нами. Ну, люди тоже, конечно, обращали внимание, но милиция первая, она приходила. Поэтому мы должны были пробить это вот все, знаете, успеть пробить, чтобы людям какой-то, вот, знаете, дать какую-то самскару. Нужно было, мы кричали, как сумасшедшие, Хари Кришна, чтобы вот вдолбить в них что-то такое. Силовой такой был метод харинамы, силовой. Оборонительный, военный, что-то такое, знаете. Сумасшедший просто. Это была харинама у нас. Мы увидели людей и тоже подумали, надо им сейчас спеть. Они нас тут же обезоружили, эту вооруженную харинаму. Сразу же. И нас увидели и упали на землю перед нами. И стали пыль брать, там, где мы прошли, на свои головы. Думаю, что мы их научим вообще? Мы сюда не учить пришли, мы пришли сюда учиться. И они говорили, на нас показывали, Махапрабху. Махапрабху, и там по-бенгальски что-то. Махапрабху говорил об этом. Они, говорит,
будут петь в каждом городе и деревне. Смотрите, это уже происходит. Они были в шоке просто. И началось. Самадхи Прабхупады, тут приходят люди, строители, все, тут все подключается. Что-то строится, какие-то лавки, сюда, сюда, перемещается все сразу и сюда. Почему? Здесь Махапрабху, его воля свершается. Вот где вы живете. Люди так понимают местные. Если вы еще проповедуете Бхагавадгиту, если им показываете, как повторять мантру на четках, они могут не знать даже этой практики. А они будут очень удивлены. Это их очень впечатлит. Как они гордятся, что Господь Читания теперь знают по всему миру. Они же гордятся этим. Это же их Господь здесь, Господь Читания. Это также наша гордость. Хорошо. Шрила Прабхупада ки джай.